TV. У нас в студии Сергей Анатольевич Сакуров, можно сказать легендарная личность. Он в таком известном нам городе, как Львов, основал русское общество имени Пушкина и русский культурный центр. Я думаю, нужно иметь большое мужество, чтобы провозгласить такие названия в таком, ну, скажем так, проблемном для русских городе. Я ведущий Дианис Каптарь. Сергей Анатольевич, здравствуйте, спасибо, что спасибо. пришли. Я сразу обозначил тему, что город проблемный. Так мне видится со стороны, может быть, я ошибаюсь. На ваш взгляд, насколько это верно? Ну, я прежде хочу сказать, что, естественно, что общество э, создавал э, не я один и э, получал, доставал, будем так говорить, русский центр, не я один. Мы делали, как говорится по-русски, сотоварищи. Это были люди, которые... Очень рано, когда еще шла перестройка, почувствовала, что запахло паленым. Что комфортность существования для русской общины, русскоязычной вернее, она под угрозой находится. И нам нужно быстрее организовываться в какое-то общество, чтобы хранить нашу школу, что мы выполнили, до сих пор существует из 24-5 русских школ. Во Львове? Во Львове мы э, наше общество э, курирует и э, опекает э, русскую театральную труппу, которая сейчас бездомная, и многие э, детские организации, то что раньше назывались кружки по, по искусству, по э, балету, я имею в виду. Э, Танцы, хореография, поэзия, пение – это все упекает русское общество. Но сейчас э, разговор шел очень давно, чтобы у нас отобрать русский культурный центр. Это себе представьте. Вот если в Симферополе Лужков когда-то построил дом для русских, то мы свое здание отдельно стоящее буквально выдавили у, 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 во время межвластия. Это было конец 80-х годов, когда РУХ… У, на выборах у Компартии э, забрал э, власть. Они были в такой эйфории победы над Компартией, что как-то не сообразили, что мы у них вытягиваем из-под из локтя, из-под из носа, носа, из носа, вытягиваем целое здание, здание бывшего кинотеатра, который себя не оправдывал, они, как говорится, он пустовал, и мы его э, себе э, взяли. Это было решение совета нам для нашей культурной деятельности, поскольку это из всех национальных обществ, а там их было очень много, польское, еврейское, немецкое, э, татарское, наше было самое крупное, и у нас была самая широкая программа, но это естественно, в городе хотя и проживала по, ну, считается 200 тысяч человек по переписи русских, которые назвали себе русским, а, на, на, на которые себя назвали при переписи русским, это русскоязычные, это Вавилон, Львов это Вавилон. Вот, но точнее их будет назвать лучше русскоязычными, потому что у нас в русском обществе были и, и греки. Там было греческое общество, многие греки были у нас, многие евреи были у нас, украинцев очень много. Я думаю, что не менее половины было у нас, людей, которые разговаривали на, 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 на мове. Но это та публика, которая приобщена была к русской культуре и училась в русских школах, коих было 24 во Львове в советское время мы смогли отстоять 5 э, до сих пор до сих пор есть, их да? это мало потому что очень многие русские дети вынуждены ходить в украинские школы потому что далеко русские школы остались так квадратно гнездовым методом по львову разбросаны тем не менее преподавание там на таком уровне, что последние годы э, некоторые некоторые местные семьи своих детей дают в русскую школу, чтобы они получили лучшее образование. Вы понимаете? И вообще я хочу немножко снять такой накал, там думать, что если вот это Бандеровский край, Любовщина, то там э, это с, с, тяжелее всего русским русскоязычным жить нет оно совсем не так э, э, понимаете национализм он настолько э, активно начал действовать при развале советского союза что национализм устал как таковой это раз активисты неуставаемые все ушли за Днепр воевать за Украину ту восточную Украину отстаивать Донбасс, забирать у нас Крым и превратить э, в свою колонию Новороссию. Они ушли туда, но они же вернутся. Правда, русских там осталось, русскоязычных осталось половина, но они себя чувствуют свободно, как они говорят, в том смысле, что везде, если в начале 90-х годов можно было в трамвае схлопотать по роже, как говорится, по голове, разговаривая на русском языке, я сам свидетель этого, и со мной были такие случаи, вот, то э, теперь это уже как-то и не замечает, потому что э, мова украинская, даже не создан еще единый украинский литературный язык. Э, каждый регион, у них своя, пишется своя литература на своих литературных Диалект, диалектах. Да. Подска... Вот, кстати, подсказывайте мне, тогда у нас живее работа подходит. Подскажу, подскажу, да, да. Да, да, хорошо. Значит, и э, население много э, даже в быту невольно переходит на русский язык, но не будет же они друг друга в себя колотить и спрашивать паспорт, ты кто, что у тебя написано в паспорте, ты русский или не русский. Поэтому как-то стало спокойно, но я все-таки думаю, а поскольку у меня связь со Львовом постоянная разными путями, потому что я не въездной на Украину с 2002 года, у меня постоянная связь со Львовым, я получаю от них информацию, ибо я являюсь до сих пор почетным координатором русского движения Западной Украины, я имею в виду Львовское общество имени Пушкина. Вот. И много лет, и практически до сих пор представлял их интересы в Москве, притом э, представлял предметно. Э, очень много удавалось для них сделать. И доставать деньги на культурные программы, и доставать деньги на восстановление э, мемориальной доски на том месте, где похоронен Иван Федоров I правда это было больше при Лужкове, чем сейчас, вот. Ну и всевозможная политическая поддержка и в МИДе, и в в государственной Думе. У меня вопрос вот. к вам будет. Все-таки, насколько существенна была поддержка от России все вот эти годы, начиная с 92-го? Вы знаете, она была, э, я, естественно, выражаю мнение и свое личное, и мнение тех людей, которые сейчас руководят русским обществом. Это э, общество же существует, и там новое поколение руководят. Все, мнение одно, недостаточно, недостаточно. Что-то капало из консульства. Но представьте себе, что вот там находится генеральное консульство, на котором никогда не вывешивался русский флаг. Почему? Потому что, потому что они боятся. Консул разъезжает в автомобиле по городу, нет флажка русского, понимаете? Я считаю, что это настолько оскорбительно. Это оскорбление России, это оскорбление центральной российской власти, это оскорбление Кремлю, и тем не менее так оно есть. И денег у них было недостаточно, потому что это консульство обслуживает семь западных областей. Я имею в виду четыре галицийских области, Львовщина, Ивана, Франковщина, то есть три, Тернопольщина, Волынь, э Ровенщина и с сама Волынская область непосредственно, и путь карпатская Русь, как называли себя карпаторосы, до... Прис... Русины. Да, русины, настоящие русины, которые не участвовали в бандеровском движении, которые хранили свой язык, э, э, уникальный язык, э, э, ближе, который ближе к словацкому, чем, к, чем к, к украинскому, чем к малороссийскому, будем так называть. Но в 1945 году их советская власть лишила школ, лишила литературы своей родной. И они послали свою делегацию к Сталину. Сталин их не принял, принимал их Берия. И он сказал коротко и ясно: или Сибирь, или Украина. Значит, им не дали даже автономии. То есть их затолкали да. в украинское да. поле. Вы понимаете, украинское поле состоит, по моему расчету, по минимуму, по моему мнению, из семи разнородных полей, как вы правильно сказали, что поля, которые развивались, одни были близки к русской культуре и к русскому языку, это малоросы, поднепровцы и подоляне. Западная Украина, это австроукраинцы, так я их называю, которые Вена создавала вторую Украину, чтобы присоединить вторую меньшую, чтобы присоединить к себе большую. И что вы понимаете, что немцы-то победили нас в этом отношении. То, что Вена задумала почти 200 лет назад, все все свершилось. Все сбылось, да. все сбылось, да. Вот так вот. Такие грустные дела. Но, как я понимаю, мы же здесь сейчас собрались для того, чтобы обсудить то, что я называю львовской трагедией. Тот русский культурный центр, который нам город, будем так говорить, великодушно подарил на наши настойчивые просьбы, он пристал существовать. Его у нас отняли. Кому он теперь принадлежит? Значит, пока он вернулся городской власти, пока он вернулся, но он как решение, решение обл рады, обл совета, решение обл рады, оно звучит так, чтобы это поставить как бы на конкурс, кто возьмет, но они все-таки считают, что нужно отдать для деятельности героям Ато. Ну, понятно все. Вот, понимаете? Это даже делается не просто у нас отняли, под предлогом того, что у русских нет денег, чтобы ремонтировать, чтобы э, платить. За... Действительно, общество очень нищее стало. Э, э, год назад мне начали здесь, в Москве, люди влиятельные, люди помогать достать деньги, чтобы провести там реставрацию этого центра, и чтобы он мог жить, платить за коммунальные услуги и так далее. Вы знаете, ноль, ничего не получается. Ни Дума, ни э, министерства никакие, ни наши новые русские никто помочь не может. И не что хочет. Эти, не хочет, не может. Э, да, де, правильно, вы э, вернее по-вашему, что не может. Они как раз вот я, я не прав. Они могут, но они не хотят. Они считают, что это потеряно. Но вы же поймите, Денисий, э -э, правильно я вас называю? Можно да. и так. Поймите, что э -э Львов... Это не просто один из э, таких регионов Украины, где э, должна развиваться самобытная русская культура, потому что там живут не просто русские, там живут русские голичане. Это уже внуки и дети тех, которые поселились после э, войны. Львов ⁇ это центр русского влияния. Мог бы быть влияние русской культуры, русского духа в самом... Гнезде. И в самом гнезде, пусть не в горячей точке, но в сильно разогретой. И Москва этого не понимает. Москва да? все понимает. Вы думаете, то, что вы говорите, у нас во власти не знают? Вот вы так считаете, что они такие наивные? Нет, они, я считаю, что все знают. Ну, тогда но в чем политика, политика такова, что э, как-то как сами выживут. Вот опять реанимируют в, в это та центральная организация, которая как бы объединяет русских всех в Украине. Я изначально, у меня потому и с, с МИДом даже конфликт был, меня публиковали на сайте «Русский век», «РУВЕК» в МИДе, а потом отказали, потому что я очень жесткий критик и подверг их политике с этим форсом. Я считаю, что эта организация создана для того, чтобы проводить фуршеты во время э, форумов, собирать русских со всей Украины и гостей со всего мира, и проводить блестящие форумы, делать громкую говорильню, потом Тусовку. сделать фуршет, Тусовку. и на этом закончить. И сейчас когда, началось, когда начался Майдан, где же русские были? Где вот этот Ксоркс? Где этот Колесниченко, который командовал ксорсу Это депутат от партии Регионов. Я знаю, Шуров, знаете? Шуров. Вы понимаете, это хорошие это говоруны, это талантливые говоруны. Они много таких волн звуковых пускают по всему миру. Что они делают? Практически это ничего было практически это ничего, потому что вы понимаете как смешно даже э, говорить о том, что вот как действует русское общество в Запорожье или в Киеве, То есть, извините, Запорожье и Киев это практически русские города, там общество э, русское общество и, и э, лидеры русского общества находятся в благоприятных условиях, а представьте нас во Львове в неблагоприятной Я среде. Я с этого То начал, кстати. Да, вы понимаете, что нам пришлось сделать как бы э, за крепостными стенами. Поэтому мы при обществе не только создали секцию, допустим, культуры, э, секцию спорта, мы создали секцию политическую, с тем, чтобы э, там работали люди э, наши законные права даже по украинским законам. А, а что а за про... секция, позвольте уточнить? Но русское общество имеет свои секции. Нет, нет, секция спортивная. Чему обучали? Ну, понимаете, в чем дело. Спортивная. Это была такая моя маленькая хитрость. Но я могу ее сейчас открыть, потому что она уже не действует. При мне она действовала. Это была секция самообороны. Я вот к этому и веду. Это была она, секция именно боевых там искусств. Там обучались тому, что были мы разбиты на пятерки десятки и так далее. Чтобы в течение получаса спортсмены в спортивной одежде, в касках за спиной, э, вот этих э, шапочках велосипедных и мотоциклетных, и с битами обязательно, потому что они все играли там что-то такое, что бита в нужна Бейсбол. Была. Собирались кому нибудь И вот когда у нас э, был, э, секция это возникла, в то время, когда у нас было первое нападение Витовича, это создатель УНАУНСО, это необандеровская Бандеровская организация. Нам Он же... уже умер, этот Витович. Вот, когда было его первое нападение. Запрещено нас... в России надо добавлять. Да. да. У нас у нас же не было тогда этой секции и мы тогда тогда пришло на ум идея создать ее и мы ее создали ребята были надежны и я помню вот когда мы ходили первые годы еще когда я там был это 90-91-92 на холм славы на мемориал чтобы возложить венки погибшим советским солдатам при освобождении Львова то э, вот э, двигалась колонна женщин, детей, все, а по э, тротуарам стояли наши недруги, которые кричали, выкрикивали. А по периметру шли карэ. наши. Карэ, карэ. Наши ребята спортсмены. Много. И все было. знали, что э, да? было. Но чтобы, это чтобы, да, чтобы да, это же что, что, там просто не прорвешься. И мы проходили, проходили под своем э, трехцветном знамени, но он отличался от российского тем, что там был знак Ивана Федорова, печатный знак Ивана Федорова, поэтому к нам не придерешься. У нас трехцветное знание, одно со знаком Ивана Федорова, Это был наше знамя, Оно сейчас на вечном хранении в Пушкинском заповеднике Михайловской находится. Вот. Значит, так мы и действовали. И так ребята после моего отъезда действуют дальше. Это была уже традиция. Не буду говорить, чтобы они там особенно как бы не проявляли инициативу. Да? Понимаете, там не было такого, чтобы они вызывающиеся вели. Нет, все концентрировалось на сохранении культуры, культурных учреждений, которые мы могли, я вам говорил, о театре, о кружках всевозможных детских, взрослых и так далее. Проводили всевозможные вечера, утренники, концерты, посвященные русской музыкальной культуре и русской литературе. Вот и главное, что мы хранили все-таки свои школы, и сейчас до сих пор есть пять русских школ, да. вот. и меня... туда водят детей. Очень хорошо. Вопрос такой: Историей вы занимались в вашем культурном центре, исторические исследования вели? Нет, ну именно не, у нас не было специалистов, которые вели бы, но у нас было достаточно историков, чтобы э, поддерживать э, память, русскую историческую память в головах наших э, э, постоянных членов. В обществе же как было? Там были постоянные члены, которые как бы члены общества, но намного их превосходило количе, количественно, превосходило общественная поддержка, которая то придут, то уйдут, Ясно, которые да. участвовали в мероприятиях, таких было тысячи, даже десятки тысяч. Ну, Соответственно, я к вам обращу вопрос, как человеку, который, возможно, опровергнет знаменитые современные тезисы необандеровцев о том, что якобы бандеровцы боролись исключительно за независимость вот этой вот своей территории, так называемой Украины. Галицийской Украины и боролись и против фашистов, и против коммунистов, и против поляков, против всех, а вовсе не были немецкими, скажем так, прихвостнями. Вот как вот вы оцениваете этот тезис? Насколько он верен или не верен? Значит, вы знаете, что немцы – это такие люди, которые умеют и всегда это делают, фиксируют все, что происходит с ними. Порядок, да. Порядок, порядок. В бумагах порядок. Так вот, в этих бумагах времен войны можно найти два-три десятка э, мест, где предположительно немецкие солдаты и офицеры попадали где-то за, э, в засады, и какие-то неизвестные люди их убивали. Вот это зафиксировано. Я вам говорю точно, два-три десятка. Вот это вся, значит, борьба против немцев. Они, во-первых, немцев жутко боялись. Они жутко их э, боялись. Они видели, вот когда немцы стали отступать, то они, э, нацисты, э, да, нападали на обозы, не убивали там никого. Может быть, разве что в драке кто-то, какой-то немец, забирали вещи, э, э, амуницию, патроны, автоматы. Машингвар это, машингвар назывался, эти автоматы. Вот. Чтобы они особенно активно э, воевали в полном смысле э, с советской армией, с красной армией, э, такого тоже назвать нельзя. Нападения из-за угла, ночные наскоки, убийства одиноких э, офицеров и террор, солдат. В общем. Да, террор самый настоящий. Они же, э, города были от них, НКВД очень быстро освободили. Вот и первый раз поехал в трамвай на поки пока что тестовый, але поехал.